Привет. Сейчас 5 часов утра. Машин мало. Улицы пустынные и фантастический рассвет. Начинаем проезд с улицы Московской. Она появилась в связи со строительством вокзала Московско-Брестской железной дороги в 70-х годах XIX века. Сначала называлась Новозахарьевской, потом Новой Московской, а с 1880 года стала просто Московской и больше не меняла название. Въезжаем на мост, соединяющий Московскую с площадью Независимости. Осенью этого года начнется ремонт этого важного путепровода. Имейте это в виду. Проехать здесь будет невозможно до лета следующего года. Это касается и общественного транспорта. Слева – педагогический университет имени Максима Танка. Справа – Белорусский государственный университет. Въезжаем на площадь Независимости. Крупнейшая площадь столицы была построена в 1933 году. До 1991 года называлась площадь Ленина. Под ней размещены трехэтажный торговый центр столицы и четырехэтажная парковка на 500 мест. Здесь же вход на станцию метро Площадь Ленина. Справа – главпочтамт. Слева – гостиница «Минск». Слева – кинотеатр «Центральный». Работает с 1954 года. Слева – здание КГБ. Его построили одним из первых после войны в 1945-47 годах. Главную магистраль Минска начали строить в XIX веке, а точнее в 1801 году. Тогда она называлась Новая Захарьевская в честь первого гражданского губернатора Захария Яковлевича Корнеева. За свою более чем 200-летнюю историю главную магистраль столицы переименовывали более 10 раз. Во время Великой Отечественной войны Минск был практически разрушен. На этой улице уцелело всего 10 домов. Слева – ГУМ, справа – здание Национального банка РБ. В начале 50-х годов прошлого века часть проспекта до площади Победы была отстроена в классическом стиле. Октябрьская площадь, ранее Центральная. В 1952 году здесь был установлен 10-метровый памятник Сталину, а в 1961 монумент был демонтирован, взорван. Слева – Дворец культуры профсоюзов, открытый в 1956 году. Рядом с площадью входы на станции метро Октябрьская и Купаловская. Справа – Белорусский государственный цирк. Первые представления в нем были показаны в феврале 1959 года. Слева – парк имени Янки Купалы. В парке есть музей на месте дома, в котором жил поэт с 1927 по 1941 год. Проезжаем Захарьевский мост. Он тоже назван в честь первого губернатора Минска. Это самый старый мост через Свислочь, из тех, что сохранились до наших дней. Площадь Победы. До 1958 года называлась Круглая площадь. В 1954 году в центре установлен монумент Победы высотой около 40 метров. С 1961 года у подножия памятника горит вечный огонь. На площади находится вход на станцию метро Площадь Победы. Впереди пересечение с трамвайными путями на улице Козлова.
С 1892 по 1929 год в Минске существовала конка – вид общественного транспорта, когда вагончики по рельсам тянули лошади. Электрические трамваи появились в городе в 1929 году. Слева – площадь Якуба Колоса. До 1956 года – Комаровская площадь. Справа, напротив площади, здание Белорусской государственной филармонии. Справа – ЦУМ. Слева – здание бывшего института физкультуры. Слева – Белорусский национальный технический университет, сокращенно БНТУ. Справа – Минский радиотехнический колледж. Справа – Национальная академия наук Беларуси. Слева – Белорусская государственная академия искусств. Слева – площадь Калинина. Справа – центральный вход в ботанический сад. Справа – парк культуры и отдыха имени челюскинцев. Открыт в 1932 году. В 1934 году назван в честь участников экспедиции на пароходе «Челюскин». Больше фактов о парке в другом ролике. Переходите по подсказке вверху. Слева – Минский часовой завод. Слева – Белорусский государственный аграрный технический университет. Справа – детская железная дорога имени Заслонова. Открыта в 1955 году. Функционирует ежегодно, с 1 мая до последнего воскресенья сентября. Справа – станция метро «Московская» и киностудия «Беларусьфильм». Слева – корпуса Минского электромеханического завода.
Справа Национальная библиотека Беларуси. Задумывалась в форме алмаза. Высота примерно 73 метра, в здании 23 этажа. На 22 этаже закрытая платная обзорная площадка. Справа – жилой комплекс «Маяк Минска». Слева – микрорайон «Восток-1». Справа – Первый национальный торговый дом. Станция метро «Борисовский тракт». На этом наша поездка заканчивается. Благодарю вас за просмотр. Надеюсь, вы уже подписались на мой канал и поставили лайк этому ролику. Также вы можете оценить эту поездку с помощью кнопки «Спасибо» под этим видео. С добрым вас утром и до новых встреч!